Получается, мы его крутанули, он вместе с выпуском должен, ну, вот эта часть пластины стоять по центру вот тех отверстий. То есть он у нас, получается, опережает. Нам нужно будет покрутить против часовой же стрелки, да? И отверткой просто толкнуть вот за эту широкую пластину, потому что это повредится, и он, ну, то есть будет жаловаться на бедную смесь. Все, толкнули, выставили его на место, завели. Если все работает, просто снимаем распредвал, выкидываем, ставим новый, и машина поехала. Ну, все как и говорили. Сейчас будем менять распредвал.